Те, що ми бачимо зараз на Сході, говорять про три лінії оборони. Чи вони є, чи їх немає, чи нам показують, коли видають бажане задійсне. Тому що от, те, що говорить ОБСЄ, це з останніх інформацій, 24 хвилини тому допомагає мені Серега Мельничук спиратися на певну інформацію. ОБСЄ. бойовики взяли під контроль нові території за час перемир'я. Генеральний секретар Ламберто Занієр заявляє, що сепаратисти, із часів встановлення перемир'я змогли просунутися на захід та узяти під контроль нові території від кількох кілометрів до десятків кілометрів. Ну, я вам скажу, ОБСЕ только что совершил топографический подвиг. Для того, чтобы убедиться в этом, можно было взять официальные карты того же СНБО на 5 сентября и на сегодняшний день, что я, кстати, сделал буквально пару дней назад, и просто сравнить. Видно, насколько территория, которую контролируют боевики, она разрослась. Тут для этого не надо быть представителем великим міжнародної таке скептичне ставлення до ОБСІ я, я очень скептичка. У вас была заява інформаційного спротиву Было про те, що раз, ви припиняєте не. співпрацю з організацією з да, безпеки безпівробітництва з Європи. Я там отамтами очень... ще є одна абес. Є ви знаєте там, да, да, да ні, до то сто ми даже не сотрудніші. Це глядачам треба пояснити, що є АБСЄ, яка створена. Це не організація, а асоціація з подібною назвою. Фактично, це проросійська організація. Але є ще ОБСЄ, Тобто, це організація з безпеки співробітництва в Європі, яка що вона робить? Тобто, часто ну, по до нас дійствовати укріпленню безпеки, ну, не конфліктів да, і так далі. Да. Uh, Об'ясню нашу позицію по АБСЕ. Я категорически против того, чтобы ОБСЕ сворачивала деятельность в Украине. Группа ЕС тоже против этого, категорически. Мы всячески поддерживаем, очень уважаем и высоко ценим усилия наблюдателей и представителей из европейских стран в ОБСЕ. Но понимаете, это тот вариант, когда пара-тройка, извините за выражение, засранцев могут перечеркнуть доблестный и действительно нужный труд сотен людей. То есть количество, то, то даже небольшое выпускаю, как говорят в ОБСЕ, количество граждан РФ, это или бывшие, или действующие представители спецслужб, выходцы из МИД РФ и так далее. То есть ребята там тоже непростые, не правозащитники, скажем так. Они перечеркивают вот эту всю нужную работу. В БСЕ строится, мы неоднократно общались, мы наше решение прекратить сотрудничество было не на ровном месте. Мы пытались донести эту мысль до представителей должностных лиц в БСЕ, которые были в Украине, с которыми, которые сами искали с нами контакта для консультации по ситуации на Донбассе. Мы им объясняли, что то, что происходит, это очень нехорошо. Те факты, которые мы там перечислили, это то, что у нас доказано. Очень много фактов, когда к нам обращаются наши военнослужащие и говорят: что типа, вот у нас были инспектора ОБСЕ, они уехали через там несколько, через полчаса нас накрыли огнем с ювелирной точностью. Если бы это было несколько таких случаев, можно было бы закрыть глаза. Но их уже десятки случаев таких. То есть, это то, что ну, у нас нет доказательств. Поэтому мы не предъявляем такие обвинения в сторону ОБСЕ, но это только часть. На самом деле в Европе стоит понять, что если в названии ОБСЕ содержится слово «безопасность», то представители страны, которые являются главным дестабилизатором ситуации, главной угрозой безопасности, то есть России, не должно быть в этой организации, тем более на правах каких-то независимых наблюдателей. Ну о какой независимости здесь может быть речь? По, э, если департамент ВБСЕ трансграничных угроз возглавляет выход из Мид РФ, о какой трансграничной безопасности мы можем говорить, если все наши события на Донбассе начались с того, что Россия через границу начала перекидывать вооружение и наемников?